Встряхнулся сад от нежной дремы, медовый осыпает цвет, и стоголосый птичий гомон разлился в праздничный концерт. Неслись в село рассвет весенний, и свист, и щелканье, и трель, и от шального их веселья качалась в небе акварель. В листве плескался ветер резвый, алел над сопками восход, а в сад входил, скрипя протезом, прошедший всю войну пилот. Отважный ас был сбит над Эльбой, но выжил всем смертям назло. Не от того ли он смотрит в небо, как сокол, зорко и светло. И верно видится солдату та долгожданная весна, когда победно в 45-м мир оглушила. Тишина. Вошел в палату час победы, прохладным жемчугом росы, цветущей яблоневой веткой в руках у юной медсестры. С ним разделила недотрога и грусть, и радость, и судьбу. Вот она рядом, у порога, с седою прядкою на лбу. А в ночь привычно спать мешала культяшки затяжная боль, и яростным рывком штурвала вновь ястребок бросал он в бой. Привычно покурить он вышел в мерцающую полутьму, и душами друзей погибших тянулись яблони к нему. Встал садовод опять до света и за дела, и так теплы глаза жены, и утро это, и яблонь молодых стволы. Смахнул солдат слезу святую, и засветился добрый взгляд, жизнь утверждая молодую, шумит его весенний сад.